меня отстать, лопоухи и гномики. У меня и так была очень тяжелая неделя. Ой, да чё в ней такого тяжелого было? Подумаешь, твой сын поцеловал в скибиди туалет. Ну и что тут такого? Давай играться, Пенсия. Да не хочу я с вами играться. Идите с Бубликом играйтесь. Ну уж нет, я тут с утра с ней бегаю и играюсь. Дайте полежать спокойно. Отец, замени, пожалуйста, а то от этих обормотов никакого спасения нет. Мы не обормоты, мы королевские псы, и нам нужна игрушка для кусания. И вы, Хаски, очень подходите для этой роли. Давай, кричи, спасите, помогите! Парни, ну вы можете хоть на секунду остановиться? Парни, мне нужно вам кое-что сказать. Нам некогда тебя слушать, и останавливаться мы не собираемся. Мы уже ушатали Бублика и сейчас ушатаем бандита. Да остановитесь вы. У меня для вас не очень хорошие новости. Ладно, давай уже рассказывай, что у тебя случилось? Ну, я даже не знаю, с чего начать тут. Такая ситуация... Всегда надо начинать сначала, младший человек. Я поражаюсь, как ты смог вырасти до 17 лет, имея такие тупые мозги. Бандит, завязывай. Смотри, у младшего человека реально что-то нехорошее случилось. Давай уже, не томи, колись. Ну, короче, нам поступило предложение от таинственного покупателя, который захотел выкупить эту квартиру за очень большие деньги. Ну, прям очень большие деньги. Ну и в чем проблема? Продавайте. Как раз на эти деньги быстрее наш новый дом достроим. Не пойму, что в этом плохого? Ну, он хочет купить эту квартиру со всем, что здесь есть. И чё? Ты вдруг внезапно стал жалеть вот этот диван, на котором сидишь? Ну, новый купим, еще круче. Да сколько много денег он предлагает? 1 миллиард рублей. Офигеть! 1 миллиард рублей! Где ж вы такого лоха нашли? Кстати, а миллиард это меньше сексиллиона миллионов или больше? Мне кажется, это немножко меньше сексиллиона миллионов, всего на пару тысяч. Вот только я не пойму, чё ты такой печальный, младший человек? Не, ну его понять можно, ему просто жалко эту квартиру, он здесь вырос. И чё? И мы здесь выросли, и она нам тоже дорога. Но чтобы отказаться от предложения в 1 миллиард рублей, это надо быть законченным идиотом. Ну да, а наши человеки хоть и тупенькие, но все же не законченные идиоты. Вы, кажется, не поняли, парни. Этот таинственный покупатель хочет купить квартиру со всем, что здесь есть. Беру свои слова обратно, младший человек намного тупее. Мы вообще-то это уже поняли, если ты не помнишь, ты это уже говорил. Еще раз повторю. Со всем, что здесь есть. Включая вас. Что? Вы нас кому-то продали? Какое подлое коварство! Как вы могли на это пойти? Вы вообще в своем уме? Вы были правы. От таких предложений все-таки не отказываются. Это ж 1 миллиард рублей. Как вы могли продать нас вместе с квартирой? Мы же ваши друзья! Получается, что вы продали своих друзей человеке? Простите, парни, если сможете. Я не хотел этого, но родители настояли. К сожалению, мне нет еще 18, и я обязан им подчиниться. Вот это жесть! И что, это они тебя попросили нам сообщить эту новость? Самим, небось, стыдно нам в глаза смотреть? Но если честно, то да, они больше уже не придут в эту квартиру. Мы переезжаем на побережье. Они уже купили новый дом с бассейном и кучу машин. Я не верю своим коржачьим ушам. Нас продали, как будто мы какие-то старые игрушки на Авито. Вот и верь после этого человеком. У меня просто нет слов, одни матюки. Еще раз простите меня, парни. И я надеюсь, что ваш новый хозяин будет добр с вами. Вот он, прислал вам видеопослание. Если хотите, посмотрите. А мне пора. Меня внизу уже такси в аэропорт ждет. Это капец. Вот вам пример, парни, как жизнь в одночасье может повернуться к вам задницей. Я до сих пор в шоке. Как они могли так поступить? Парни, мы с вами грозные волки и опасные лисы. Мы с любой фигней справимся, потому что мы банда. Согласен с рыжей соплей. Давайте посмотрим, что там на флешке. Очень хочется увидеть рожу этого человека, который нас купил. Привет, парни! Надеюсь, вы не сильно расстроились, что теперь я ваш хозяин. Я заплатил за вас и эту квартиру хорошую сумму. Надеюсь, вы не будете скучать по вашим старым людям. Капец! Это что, мистер Бист? Чувак с Ютуба? Слышь, урод, а ты вообще нас спросил, хотим ли мы, чтобы ты нас покупал или нет? Так и знал, что вы тупые псы. Вы же наверняка сейчас какие-то глупые вопросы мне задаете. Напомню, идиоты, это запись, и вы ее смотрите с флешки. Вот козлина. Он считает нас тупыми. Интересно, он расскажет, зачем он все это сделал? А теперь я объясню вам, зачем я все это сделал.
Дело в том, что вы угрожали моему трону на Ютьюбе. Вы стали слишком популярными и через пару лет смогли бы обогнать меня по количеству подписчиков. Чтобы не допустить этого, я выкупил вас. И теперь я буду посылать к вам различных чудовищ, чтобы они уничтожали вас. И потом выложу это все на Ютьюбе. Счастливого дня смерти, вонючие псы. Вот он урод, не ожидал от него такого. Ага, а еще корчил из себя доброго в своих роликах, благотворительностью занимался. А с другой стороны, парни, чего нам бояться? Мы уже столько чудовищ в этой жизни видели. Ну реально, кого он к нам сможет прислать? Волосатая сосиска, а ты прав. Нам же эти чудовища не страшны. Мы их всех завалим. Точно, а потом завалим и этого мистера Биста. Отлично, а после этого поедем на побережье, найдем тот дом, который купили наши бывшие человеки, и поставим им дизлайки везде. Во всем доме, во всех их новых машинах. Супер план, мне нравится. Ну чё, чудовище, где вы там? Давайте выходите, биться будем. Капец, чудовище, текаем! Младший человек, ну ты серьезно? Ты реально думал, что мы поведемся на эту фигню? Ну чё, парни, поверили? А я вас разыграл. Я тот видос записал с помощью нейросети. Это мой реванш за все пранки, которые вы мне устраивали. Так, значит, нет никакого мистера Биста и миллиарда рублей. А я еще думал, почему у него губы со словами не совпадают. Вы нас точно никому не продавали? Но как мы можем вас продать? Вы наша семья, и мы вас очень любим. Хасята, но вы все равно подпишитесь, если не подписаны. Нам надо догнать этого мистера Биста и перегнать его. Ну так, на всякий случай. Ну чё, брателла, после ужина как обычно? Ну, естественно, у нас ежевечернее нападение на пенсию. Кто за, прошу проголосовать. Я голосую против, вы меня замучили. Папася, ты лопух. Он спросил, кто за, а ты поднял лапу. Все, тебе капец. Да, бандюганчик, надо было внимательно меня слушать. Все, старикашка, давай бойся нас и кричи, спасите, помогите! На меня напали огромные опасные лисы! Я же сказал, что я против, так нечестно, Бублик, скажи им. Разбирайтесь сами, я пошел валяться кверху пузякой. То, что ты проголосовал против, никого не волнует. Лучше скажи, а я коварный? Капец, вы меня замучили, да коварный ты, коварный. А я ужас, летящий на крыльях ночи! Да-да, уж аж вонючий очень. Что ты сказал, серая сопля? Тебе капец! Да, мы сейчас откусим твой хосячий хвост и скажем, что так и было. А тебе, походу, уже его кто-то откусил, и теперь ты рассказываешь, что так и было. Ну все, это переходит все границы. В атаку, брателла! Да, мы непобедимые королевские корги! Очень коварные и опасные. А еще мы в 8 раз больше тебя, так что тебе точно капец! Ты не справишься один с двумя такими огромными псами! Чего? 8 раз? Вас даже если друг на друга поставить, вы все равно не дотянетесь до моих холкила, пауки и гномики. Хасята, если вы не знаете, мы очень часто гуляем не все вместе вчетвером, а по парам. Человекам так удобнее с нами гулять и за нами следить. Ну потому что мы на улице можем немножко шалить и баловаться. Ну а чё, имеем право, мы же самые крутые псы на ютубе. И вот, короче, вчера Коржик и Кекс пришли со старшим человеком с прогулки, на которой Кекс в очередной раз сцепился с огромным бродячим псом. У Курского вокзала лежу я молодой. Подайте Христа ради, я не могу пошевелить ногой. Кекс у нас опять отличился. Я лежу на берегу, не могу поднять ногу. Не ногу, а ногу, все равно не могу. Вам лишь бы поиздеваться над бедненькой собачкой, а я, между прочим, пострадавший герой. Меня жалеть надо. Бандит, попроси своих хозяев, чтобы они меня пожалели. Вообще-то шрамы украшают боевого пса, Кекс. Так что никаких поблажек мы тебе давать не будем. Но если хозяям тебе жалко, конечно, пусть они пожалеют тебя немножечко в комментах. Кекс сегодня подрался с огромной собакой. Да, и теперь я не могу наступать на переднюю лапку. Меня надо носить на руках и кормить с ложечки. Бублик, ты не умеешь ловить? Все я умею. Ты что меня перед хосятами позоришь? Рассказываю всем. Бублик не умеет ловить вкусняшки ртом. Это брехня. Вот, допустим, бандит может. Ну-ка, бандит, покажи как. Коржик тоже может. Опачки. Оп. А у Бублика это почему-то не получается. Давай, Бублик, попробуем. Давай. Все я могу, просто мне солнце из окна в глаз светило. Балбес. Сам такой. Давай еще раз. Это не считается. Давай еще раз. Опачки, я поймал. Ничего ты не поймал. Бублик дырявая палец. Но я ее сожрал, значит у меня все получилось. Нет, у тебя не получилось. Надо ловить именно в полете. Лови. Бублинце, лошара. А мне вкусняшку! Вы там совсем куку? Без
Кекс у нас страдает и не может прийти. Кекс, иди сюда. У меня вообще-то лапка не ходит, я раненый в бою. Старший человек, да ну его в пень. Он от любой царапинки такой несчастный вид делает. Давай лучше мне вкусняшку. Вот красава. Хрум, и все. Ну-ка, коржик. Хрум, и все. А бублик? Опять не получилось. Это вращение Земли виновато. Траектория полета вкусняшки смещается, и она не попадает мне в пасть. А я подкрался незаметно, потому что я хаски-ниндзя. Давай клади в меня вкусняшку. Аккуратненько кусай, аккуратненько. Дай лапу. Спасибо. Хрум? А мне тоже сделай. Хрум. Даю я тебе тоже, на. Хрум. Кекс, ты все еще отказываешься? Хромая уточка, иди сюда. Старший человек, перестань издеваться над раненым в бою. Тащи быстро вкусняхи сюда. Пойдемте покормим Кекса, потому что он там бедненький, несчастненький лежит. И вот я сейчас уверен, что мы сейчас придем, а он там будет изображать из себя больного. Вообще-то я такое и есть. Да, бедный, да несчастный пес лежит с лапкой. А вот не надо было драться. Собака, которая в 4 раза больше тебя. Я не мог не драться, потому что я черный лис, я ужас, летящий на крыльях ночи. Мы все знаем, что ты черный лис и ужас, летящий на крыльях ночи. И я ему зачетно навалял. Видел, как он от меня текал? Навалял, согласен. Он убежал, этот пес. Ну ты-то тоже пострадал. Ну ничего, теперь буду хвастаться этим перед цыпочками. Да, цыпочки любят героев. Ля-ля-ля. Ах ты хитрый. Коржик, ты хитрый, да? Ты подкрался и сожрал? А я, между прочим, тоже подкрался. А все, у меня уже закончилось. Сейчас пойдем еще брать вкусняшки. Не зализывай рану, мы тебе ее обработали. Не пихай меня. Что, болит сильно? Да? Конечно, я очень пострадал в этом бою. Это что такое? А, бандит? Как не стыдно? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Кто сейчас пытался залезть в шкафчик с вкусняшками, а? Это не я. Что значит не ты? У меня даже видео есть, я снял, как там твоя задница была. Это была не моя задница. А чья это была задница? Ну как чья? Левой собачки какой-то. Парни, вот как вы думаете, ваша история про вот эту левую собачку, она уже, думаете, какой-то вес имеет? А что тут случилось? А случилось то, Бублик, что твой отец пытался втихаря залезть в ящик с вкусняшками. Это не он, это какая-то левая собачка была. А, я понял, у вас круговая порука, да? Это точно она была. То есть никто ни в чем не виноват. Не-а. Пока мы там жалели Кекса, бандит пошел, прокрался и попытался утащить вот такую вот вкусняшку. Видите, какая там вкусняшка классная, как косточка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, бессовестный ты пес. Сам ты бессовестный. Хозята, напишите в комментах, что это был не я. Так, парни, смотрите. Я вот здесь вот оставил пирожки. Сейчас разогреваю духовку. Я специально от вас закрыл, чтобы вы сюда не лезли. Я думаю, вернее, надеюсь, что с ними все будет в порядке. Да, бандит? И ты не будешь делать так, как с ящиком, в котором лежали вкусняшки, да? Вообще не понимаю, о чем ты. Ну, ладно, ладно. Делай вид, что ты типа занят и грызешь свою лапу заднюю. Это ж так увлекательно. Старший человек, ну хорош нас подозревать. Ничего с твоими пирожками не будет. Смотрите. Сейчас духовка разогреется через 10 минут, и я приду, вернусь, посмотрю, в каком состоянии будут пирожки. А маленькому раненому щеночку дадут пирожок? Тебе, как пострадавшему в драке, конечно, я тебя угощу кусочком пирожка. Ты сегодня у нас герой, героический Кекс. Да. Давай посмотрим, что там, слабка совсем плохо. Ну вот. Обработали мы немножко. Успел его хватануть, конечно, этот пес. Но Кекс реально навалял ему. Потому что корги — это овчарки и умеют сражаться. А еще у них очень смешные ухи. Старший человек, а ну хватит меня позорить! Кекс, я не позорю тебя.
Пусть все подписчики видят, какие у тебя прекрасные ухи. Вечером человеки решили перебинтовать лопоухого гномика, отчего у него стал еще более несчастный вид. Так что давайте, хосята, напишем этой хвостатой сардельке комменты в поддержку. Я очень горжусь, что в моей банде есть Киксяндр 14, самый бесстрашный пес Корги из всех, что я знаю. Хосята, как вы знаете, на этой неделе наш черный лис и ужас, летящий на крыльях ночи, стал ужасом, летящим не очень. Он героически поранил лапку в драке с огромным бродячим псом. В ветеринарной клинике ему повесили специальный воротник, чтобы он не лизал ранку своим коржачьим языком. Первое время Кекс почти все время лежал, так как ему больно было наступать на лапку. Но к концу недели разбегался, правда продолжая прихрамывать. Ну чё ты там, идешь, брателла? Цыпочки сами себя не познакомят с нами. Да подожди ты, я тут героическую походку репетирую. Ну чё, вот так пойдет? Любая цыпочка, которая увидит, как я хромаю, наверняка станет спрашивать, что случилось? А я ей расскажу, как героически сражался с 14 вооруженными преступниками. Но, к сожалению, одна бандитская пуля попала мне в лапу, и поэтому меня срочно надо отцеловать. А чё так мало? Всего 14 преступников. Скажи, что было 114 вооруженных до зубов муравьишек. Муравьишек? Ну все, тебе капец, противная волосатая сосиска. А ну стоять! На этой неделе к нам также приперся самый мелкий скибиди-туалет в мире. Он был типа принцем скибидистов и хотел с нами договориться, но балбес младший человек нечаянно его раздавил. Друзья, спасибо вам за такую интересную экскурсию по вашему миру. И спасибо, что показали мне кино. Даю обещание, что отныне ваш мир и мир скибиди-туалетов никогда не будут враждовать. Так, парни, пропустите, я на тренировку опаздываю. Капец, что ты наделал? Мы же с ней обо всем договорились. Капец, что же теперь будет? Вот это жесть! Бублинца на этой неделе стал героем фотосессий. Его приглашали для съемок в рекламе местных пабликов, а сегодня он был приглашенной звездой на съемках выпускного альбома младшего человека. Не, ну что, всем известно, что я очень фотогеничный и хорошо получаюсь на фотках. Да и лишний раз пообниматься с цыпочками на халяву никому еще не вредило. В смысле на халяву? Тебе что, за эти съемки не заплатили? Да не, сначала средний человек попросил меня с ним сходить, потом младший человек. Ну ты даешь, ты же звезда, ты же самый известный хаски в мире. Ну, после пенсии, конечно. Да ты за эти съемки должен был взять страшные деньжище. Рублей 40, как минимум. Да какие 40? Да эти фотки на все 63 рубля тянут. Блин, а я вот сразу и не подумал. Повелся на то, что там будет много цыпочек и фоткался бесплатно. Да, Бублик, ты балбес. Одно дело, когда к нам подписчики на улицах подходят и просят сфоткаться. Для них мы все должны делать бесплатно, потому что мы их очень любим, и они очень вкусненькие. А вот со среднего и младшего человеков однозначно всегда надо брать деньги за все, что они не попросят. Вот, сынуля, впервые соглашусь с лопоухими гномиками. Они дело говорят. Парни, мне нужна ваша помощь. Мама сегодня с работы поздно придет и попросила меня что-нибудь приготовить и в квартире убраться. Поможете? Ха, теперь ты нас на халяву не возьмешь. Это тебе выльется в кругленькую сумму. И в какую же? У меня не так много денег. Ты должен нам будешь заплатить 63 рубля. Каждому. А мне 2 раза по 63 рубля, потому что я великий король Корг Третий. Итого 315 рублей. Блин, дорого, конечно. Но вы же мне раньше просто так помогали, по дружбе. Что сейчас случилось? А кто тебе сказал, что ты наш друг? Ты просто чувак, который живет в нашей квартире. И вообще, вы со своим братцем меня и так на 2 халявные фотосессии развели. Так что ты мне и за них должен тоже. Итого моя доля 3 раза по 63 рубля. Ну почему именно 63? Почему там не 60 или 50? Потому что мороженое в магазине стоит 50, а 13 рублей мы положим в копилку. Ну что тут непонятного? Ты все-таки очень туповат, младший человек. Так, ну куриные крылышки я поставил готовиться. А теперь вам надо убраться в квартире. Бандит, если хочешь получить свою долю, пропылесось. Капец! Из кого это столько шерсти? Что с ней даже робот-пылесос не справляется? Ужас! Это ж сколько мне надо тут елозить, чтобы заработать эти 63 рубля? Кекс, если ты еще раз будешь складывать свою шерсть по углам, я тебя из дома выгоню. Капец! Бандит превратился в человечеху. Она также на меня орет. Бублик, а ты, пожалуйста, протри пыль. Да за 3 раза по 63 рубля я что угодно сделаю. Кстати, это совсем не тяжело. Я не понимаю, почему человечиха так возмущается. Пыль протирать легче легкого. Стоишь на одном месте и трешь. Коржик, но на тебе мытье полов. Я, конечно, дико извиняюсь, а что будет делать Кекс? А я буду тобой руководить. Ты же видишь, я сражался с кучей вооруженных преступников, и одна бандитская пуля попала мне в лапку. И поэтому я не могу работать. Ты офигел? Ты эти истории для цыпочек оставь. Младший человек, не плати ему ничего. Ну нет, мы же договорились. Ну и кекса, правда, жалко. А еще ему неудобно работать с этим воротником.
Капец! Кександр меня же побеждает в кошачьем коварстве. Надо было попросить в клинике 2 таких воротника. И сейчас бы мы сидели и смотрели, как эти дворняжки пашут. А свою долю за уборку все равно бы забрали. Капец, вы видели это? Какая-то синяя крыса? Офигеть. Кажется, она в гардероб забежала. Так. И кто это тут у нас? Шайлушай, Алтпис. Что еще за шайлушай? А ну-ка иди сюда. Ну и кто-нибудь знает, что это за чудо такое? А вроде похож на Смурфика. Ага, только у него на башке растет гриб, и он на кота похож. Я знаю, кто это. Это смурфиковый грибокот. Шайлушай. И говорит он странно, шайлушай. Что это значит? Может быть, его так зовут? Привет, Шайлушай, я Кекс. Алтпис. Капец! Кександр прав. Это он так здоровается. Ялпис, Шайлушай. Чего ты сейчас сказал? Я думаю, что значит привет, Шайлушай. Шалапуруаус. А это что значит? Может, он обзывается обидно? Да не думаю, он выглядит очень мило. Ты откуда здесь, малыш? И как ты здесь оказался? Да А ты смотри, он дерзкий, наезжает. Ну, может, он говорит, что искал у нас еду? Смотрите, какой он маленький и худенький. Не думаю, у него вон виноградик за спиной и улитка на палочке. Я думаю, что он питается виноградом и улитками. Жрать улиток? Фу, какая гадость. Шайлушай. Блин, он походу заново начал, по кругу. Наверное, в языке этих шайлушаев всего 4 слова. Вот что-то он мне не кажется милым. Темные глаза, сам размером с камнеежку. А вдруг он какой-нибудь злодей и наш враг? Вечно ты везде врагов видишь, бандит. Я думаю, что Шайлушай хороший и добрый, и что он здесь не просто так. А давайте у наших вкусненьких подписчиков спросим. Хасята, если вы знаете шайлушайский, пожалуйста, напишите прямо сейчас в комментах историю этого грибочка Котосмурфика. И потом мы вместе с вами решим, что с ним делать. А пока вы пишете, мы включим вам вашу любимую рубрику «Подписчики рулят». И, кстати, еще обязательно напишите в комментах, где нам купить свежих улиток. Неизвестно же, сколько раз в день этот шайлушай кушает. Папа, Пася, Тэц, пенсия. Ну чё тебе, рыжая сопля? Почему нас теперь не кормят оладушками? Ну потому что у нас есть корм. Приготовь мне оладушки. Совсем офигела, рыжая сопля? Когда на тебя упадет скибиди туалет. Как страшно, иди сам готовь. Капец! Папа, Пася, Тэц, пенсия. Ну чего тебе, рыжая сопля? Скибиди, доп, ес. О нет, твой сын стал скибиди туалетом! Папа, Пася, Тэц, пенсия. Чё, рыжая сопля, стоп, а почему ты рычишь? Ну, мне нравится рычать. Ну рычи. Тебе капец, пенсия. О нет, горе мне горе. Папася, отец, это за. Что за? Я знаю английский hello, my friends. Капец. Пенсия! Что случилось, бублики-тублик? Мы коты! Почему это? Потому что ты повелся. Ну все, тебе капец, хлебобулочное изделие. Капец! Папа, Пася, отец, пенсия. Ну чего тебе, рыжая сопля? Что такое диета? Это когда нельзя есть сладкого, и можно только полезное. Значит, на диету будем оладушки? Капец! Пенсия! Чего? Где кекс? Я кекс! Капец! Пенсия. Чего тебе? Скажи, Анечка. Зачем? Ты чё, куку? Ладно, Анечка. И... Ня бури, амуаня, аля мухайо. Кого? Мухайо. Капец, бублик мухайо!